Влада слов'янська в особі Вадима Ляха, міського голови, розповіла про ймовірне підвищення тарифів на воду та пообіцяла жителям відновити подачу води з 29 листопада. Для виконання останньої обіцянки залишилось довести роботи на шостому водогоні до фінальної стадії, перевірити та опрасувати систему. Хочу ізвіниться перед жителями міста, які залишилися на такое время без води. На сьогоднішній день ситуація следующая. сьогодні будуть закончені роботи подрядчикам. И для того, чтобы запустить воду, и в тех микрорайонах, в том, где она отсутствует, появилась вода, нужно будет еще сутки на дезинфекцию, то есть зальется хлорированный раствор, это будет сделано в субботу. И к концу дня, к ночи, скажем так, начнется заполняться система уже питьевой водой. То есть в воскресенье утром А на вже подача води абонентам, у вона насутствувала. Поки міський голова розповідає про подальші плани на ниві реконструкції водоканалу та внутрішні кадрові зміни, під кабінет очільника збираються представники громади. От мешканці вулиці Фрунзе. У них немає води 13-й день. Побажань до мера чимало. Скільки у вас води ні 13 суток сегодня будет. А перед вами вот еще люди пошли. Это тоже соседи? У вас сегодня целая день. Не знаю. Наверное. Вот, да? Наверное. Воду подвозят к вам? Нет. Ну, что вы хотите сказать сейчас мэру? Каких результатов вы от встречи ждете? Не взяла я кирпич в сумку. Після нетривалої розмови з Вадимом ляхом жінки виходять з такою ж інформацією, що і у змі воду дадуть у неділю, обіцяють почекати. Інших питань поки не задають. А от у преси їх чимало. Зокрема, про подальші ремонти системи водопостачання прикладом четвертого водогону, що поставляє воду у мікрорайон Артема. Щоб ізбіжати таких от катаклізм, на сьогоднішній день скажу сліду щодо сьодьмого числа вапіру до сьомого не будуть призвелиться нікакі роботи. Тобто сьогодні. Производятся изменения проектно-сметной документации, проводятся исследования участка, который будет подлежать ремонту. И до тех пор, пока не будут все материалы на участке, пока не будет скрыт грунт, пока не будут проведены все исследования, работы не начнутся. Также сегодня подрядчикам, водоканалам изыскивается возможность, чтобы те ремонтные работы на четвертом водоводе, которые в будущем будут проводиться после 7 числа, производились без отключения микрорайона Артема от водопостачания. Есть такая возможность, она будет найдена, а она, в принципе, технически возможна, сегодня люди занимаются работой над этим. Я думаю, мы так и поступим. Но все равно, даже если это не получится, максимум три дня, это то, что ждет в некоторых районов микрорайона Артема, відключення від водоснабження. Обіцянки обіцянками, але хто буде відповідати за ситуацію, що склалась? Як уникнути повторень і науки жити без води? Про можливі кадрові зміни Вадим Лях розповідав обережно. Якщо ми говоримо про ситуацію по воді, кадрові рішення не вже прийняті в якому плані? Тому що помінялася власть. Це в обов'язності було і грізкового предыдущего, і профільного зама. потому что решение о ремонте и о том, что значит, эти работы были, было еще известно летом, в конце, в августе, то есть деньги поступили еще уже там два месяца назад, то есть было известно, и подготовка к таким ремонтам, безусловно, лежала на предыдущем руководстве. Я уже говорил не раз, что не особо ставлю задачу кого-то критиковать, но то, что эта ситуация мне досталась по наследству, не мной принимались эти решения, я сегодня пытаюсь вот не допустить то, что, как говорится, на ошибках учатся. Я не знаю объективно, могли они повлиять, либо не могли повлиять на эту ситуацию, да? что она так затянулась. Ну от по, по ремонту четвертого водовода я ще разовішто мною решение не начинають роботи. Поки от то, що уже на шестому водоводі получили да, коли вскрыли і увидели, що не соответствует проектно сметной документации. То тобто, есть сьогодні зі все можливості, щоб этого не допустити в рамках бесіди. немов грім серед ясного неба. Пролунала інформація про ймовірне підвищення тарифів на воду. Телефонний дзвінок по цій темі голова міста отримав якраз перед прес-конференцією. На день тільки що поступила мені інформацію. Телефонний дзвонок. о том, что устанавливаются новые тарифы на воду, безусловно, увеличение. Это не славянским городским советом, не славянским водоканалом. Это звонок был из Киева, поэтому я думаю, что более подробную информацию вы сможете узнать в ближайшие дни, да, когда будет информация на официальном сайте. Это пока так предварительно в качестве телефонограммы получена информация. Поэтому я думаю, это тоже внесет определенный дисбаланс да, в отношениях между водоканалом и городской властью и жителями города. Ну, эту проблему мы, наверное, будем освещать чуть-чуть попозже. Это вам в качестве анонса, вот только, только минуту назад был звонок при вас. Уже известно, насколько повышено. Не буду сейчас комментировать, дабы опять не в панику не, нести, давайте дождемся информации, то, что будет повышение, это факт. Вот. А на сегодняшний день еще могу сказать, что активно веду переговоры с фондами, которые могут позволить себе вложить в средства в модернизацию системы. То есть здесь есть определенные так, оптимизм, что действительно сети будут меняться и потери будут снижены, но это снижение потери воды, соответственно, мы можем говорить, как я говорил уже ранее, об уменьшении тарифа да, за счет снижения потерь. Это все-таки в будущем, но вот сегодня имеем то, что имеем, к большому сожалению. І наостанок для більш-менш адекватної реконструкції систем водозабезпечення та відлагодження роботи систем водопостачання потрібно для Слов'янська більше 200 мільйонів гривень. В роботі наразі є 13 профільних проєктів. Гроші на них Вадим Лях планує віднайти у міжнародних донорів. Зокрема, для відновлення проєкту фільтрувальної станції у мікрорайоні Артема. Ті тенденції, які були заложені раніше, що уйти від води Донбасу і все-таки прийти на свою воду через от фільтрувальну, яка на Артема знаходиться. Є знову за с подрядчиком, который в свое время выполнял эти работы. Там у нас были судебные иски по отношению к этому подрядчику. Мы уже там выиграли судебный иск последней станции. Вчера я буквально с ним встречался. Ведем переговоры, чтобы возобновить все-таки возможность иметь, установить то оборудование, которое они должны были установить, чтобы постепенно уходить от покупной воды, а переходить на свою. Но опять-таки это перспектива ближайшего там полугода, года. То есть в этом направлении я плодотворно работаю, скажем так. И ну, с оптимизмом смотрю. Но на это нужно время.